Евро. Ну, ага. Евро. Ну, Если да, в Чечне... Да? Э, Американский расскажи. эксперт. В случае, когда был совершен марш 470 километров, все, вот, как бы, по всей истории, по всем войнам. Вообще, ну такой поппингизм. Два терминала, старый и новый, полностью под нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. И если старый терминал толково просматривает территорию вокруг себя, соответственно, новый не может выдвинуться на такую позицию, чтобы видеть в хорошем обзоре, и приходится постоянно ловить внутри. Ну, благодаря тому, что позиции грамотно расставлены, как бы. Постійно кожен раз присікаємо всі їхні попитки. Наша дорога, якою нам переважно там привозять різні продукти, то її просто там засади сидять, там дуже тяжко Там Раніше частіше возили, а зараз там просто з усіх сторін б'ють. Там, там стіни дуже слабенькі, там вони так прострілюють, що нам приходиться лягати на землю, щоб ніхто так не попали під куль. Скажу ще пару слов буквально. на терминал проходит через три засады три засады с известными огневыми точками с каждой из засады стреляют из РПГ это реактивный гранатомет стреляют с СПГ это станковый гранатомет реактивный стреляют ДШК крупнокалиберный пулемет, стреляют утесы с прицелами. И под вот этим вот огнем едут на терминал обратно. По броне тарабанит, осколки летят, взрывается РПГ перед машиной, сбоку машины. Попадали РПГ в колеса, разрывали колеса, вырывало мосты пробивала броню, едет десант, три человека ранено. Одно пробитие только от утеса, три человека было ранено.